На конкурс дети читают стихи Фролова Валерия Павловна, 2,5 года, «Звездный городок», «Весна и ручей», автор Ланцетти. Я по снегам только спать, от молчаний устать. Я проснулся и помчась, и с весною повстречаюсь. Хочешь песенку свою, и тебе весна спою. А весна кап, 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 кап. Ветерок ты не озяб, нет ни копейки, нисколько. Я проснулся, только все звенит, звучит во мне. Я спою, и стает снег